Здравствуйте! Я приветствую всех на своем канале. Меня зовут Галина, и сегодня я хочу сделать для вас расклад на ближайшее будущее. Что у вас на пороге? Расклад называется «Стучит, гремит». Присаживайтесь поудобнее, наливайте себе чай, кофе, расслабьтесь и слушайте. Загадывать, наверное, здесь ничего не надо. Мы просто посмотрим события, которые ожидают вас в ближайшее будущее. Попросим высшие силы рассказать нам, какие же события ожидают людей, которые притянулись на этот расклад. Вот прямо в ближайшее будущее. Колоды у меня перетасованные, но немножко попросили снова потасовать. Так, сейчас я настроюсь. И начинаем. Стучит. Что же к вам стучит? Гремит. То, что уже дает о себе знать. Гремит. Потянулось две карты. Ладно, пусть две, значит, будет. За порогом стоит. То, что уже за порогом стоит. Дверь открывает. Дверь открывает. И уже на порог ступает. То, что будет уже вот-вот. То, что уже ступает к вам на порог. Опять потянулось две карты. Оставим так. Ну, здесь у кого-то прямо семейный праздник идет. Семья, благополучие, люди, возможно, где-то на отдыхе находятся, развлекаются. Или у кого-то просто семейный праздник. Ну, колоды у нас десятка кубков. Так, а мы начинаем. Что к вам стучит? Что к вам в дверь стучит? Так, ну что здесь стучит? Ничего хорошего к вам не стучит, я так скажу. Здесь у человека грядут перемены. Причем перемены такие трагические, кардинальные по башне. Такое впечатление, что у человека было... Человек чувствовал себя уже победителем. Победителем, да, по шестерке жезлов. Общался много со всеми. Может быть, даже как бы, ну, выступал, на публике выступал. Ну, был довольно-таки публичным человеком. И вот здесь у человека идут, прямо стучат двери, кардинальные перемены. Перемены эти, конечно, будут болезненные. Весь ваш триумф, ваши успехи, которые были до этого, они как будто как рухнут. Или расставание с прошлым. Ну, башня это всегда перелом, да, перелом судьбы, это расставание с прошлым. И человек здесь находится в таком упадке,
в таком смятении, не знает, что делать. По 4 кубков здесь человек просто не знает, что делать в такой ситуации. Но здесь идут действительно кардинальные перемены. Вот как будто до этого вы были такой публичный, да, человек, общительный, многие к вам прислушивались. Вы для многих были как подарок, да, ваши речи, может быть, что-то было. И тут в один момент у вас все рушится. Рушится, и вы теряетесь, не знаете, что делать, да, вы находитесь будете находиться в такой апатии, или сейчас уже находитесь в такой апатии, в таком смятении, вы даже не видите выхода из этого положения. Так, ну я как-то хочу вот посмотреть, что же все-таки у человека здесь рушится-то. Давайте так вот уточним немножечко, да, что у человека здесь рушится, с чем связано, почему человек уже чувствует. Вот такое впечатление, что у вас уже идет предчувствие вот этого разрушения. Так, давайте мы все-таки спросим у карты, с чем это связано-то? Так, ну здесь за кем-то следят очень сильно. Бдят, следят. Здесь было все-таки связано с любовью. Но вот как-то идет у нас все вот эти любовные расклады. Здесь женщина была любимая, для кого-то очень значимая. Женщина, которая любила сама, ждала любви. Возможно, вы следили за кем-то. Потому что если здесь любовные отношения, то партнер здесь был моложе вас. И вы за ним наблюдали. И, возможно, что-то вы увидели такого, что вас привело вот просто в ужасное разочарование в этом человеке. Какой-то вот, как будто как обрушился вот ваш мир, в котором вы жили с этим человеком. Может быть, вы жили, может быть, вы встречались, но вы очень тщательно за ним наблюдали. Возможно, вы увидели, что вы не одна у этого человека. Но здесь вот идет любовная тематика. Так, хорошо, мы поняли, здесь женщина за кем-то наблюдала, что-то увидела, как человек общается, возможно, там, что она не одна, что человек этот общается еще с кем-то, и причем довольно-таки активно общается. И у вас вот как будто рухнул ваш мир. И вы сейчас находитесь в состоянии апатии, депрессии, в состоянии, что вы ничего не видите, не знаете, что вам делать, или разрушать эти отношения, или двигаться дальше. Давайте посмотрим, что гремит. Что гремит? Так, а что здесь гремит у нас? 2 жезлов, туз кубков, императрица и смерть. Здесь у женщины, как я уже говорила, женщина была в партнерстве, однозначно, по 2 кубков. Она любила человека по тузу кубков, была такая наполненная энергией, но здесь женщина императрица, то есть она знает себе цену, она любила, хотела взаимности, хотела любви, тоже взаимности, она была хозяйкой, здесь, возможно, кто-то находится даже, кто-то беременный, потому что туз кубков у нас и императрица здесь у нас беременная. У кого-то, может быть, кто-то узнал известие о том, что
вы беременные. Узнает, да, по тузу это тоже может быть известие, туз кубков. Вы узнаете известие о том, что вы беременная, и вот такое впечатление, что ваш мир как будто рухнул, и вы сейчас находитесь в таком состоянии, вы не знаете, что делать, потому что вот эта беременность, она кардинально меняет вашу жизнь по смерти. То есть вот перемены происходят такие, они по башню очень быстрые и кардинальные перемены. И человек находится сейчас в такой апатии, не знает, что делать. Вот если это, ну, конечно, я не советчик, не могу советовать, но я вижу, что здесь для женщины вот это известие, оно не совсем как бы приятное. Возможно, это не запланированная беременность, потому что здесь до этого строились какие-то планы на будущее, какие-то, возможно, проекты, планы. И вот это известие о том, что вы беременны, кардинально меняет все, кардинально меняет. И вы понимаете, что ваши планы им не сбыться. И вы сейчас находитесь в состоянии вот такого убитого по четверке, да, четверка там у нас кубков, и вы не знаете, что делать. Но туз кубков, императрица, еще здесь может быть такое. Человек строил планы, наполнялся какой-то энергией, возможно, вот выступление на публике или, например, у вас какой-то бизнес был там, вы проводили праздники какие-то, может быть, ну, такой довольно-таки публичный человек. И в вашей жизни происходит что-то такое, что вот это вот рушится. И ваша жизнь кардинально меняется. Здесь идет кардинальная башня и смерть. Здесь у человека идет трансформация. Здесь можно все что угодно. Трансформация личности, трансформация вообще как таковой жизни, трансформация семейной жизни, то есть на новый уровень переходит. Потому что здесь женщина императрица, и я так думаю, что как бы здесь может быть и замужняя женщина смотрит меня. Но также женщина может заниматься еще каким-то бизнесом. И вот здесь то, что вам гремит, вот уже как позывы такие дает, что у вас жизнь кардинально меняется. И все ваши планы, которые были до этого, то, что вы строили, возможно, какой-то проект новый хотели открыть, новый по тузу кубков, да, вкладывали туда уже свою энергию, уже планировали. И вот в связи вот с этими событиями, которые в вашей жизни происходят сейчас, то, что уже вот на пороге, да, не на пороге, а то, что стучит к вам в жизнь, идет полная трансформация. Вот переход на новый уровень. Но вот здесь вот видите, как бы смерть стоит, а здесь вот еще как бы канат, который человек хочет разрубить. Вы пока еще не думаете по четверке кубков, вы еще не знаете, как вам поступить, что вам делать в этой ситуации. Вы еще не пускаете перемены, да, не пускаете, пытаетесь уцепиться за что-то прошлое. И если у кого-то это отношения, то вы пытаетесь уцепиться за отношения, которые уже, ну, отжили свое. Не получили вы от этих отношений то, чего вы хотели. Вы императрица, а мужчина, который вот там по кубкам мы видели, мужчина, он как бы не созревший еще, не созревший для каких-то, может быть, серьезных отношений, для семейных отношений. И вот здесь человек должен пройти трансформацию. Но на данный момент вы еще не решились, вы еще вот меч держите на высоте,
То есть готовы, да, разрубить вот это все, но еще держитесь за свое прошлое. Э, Находитесь в состоянии апатии, депрессии у кого-то. Так, за порогом стоит. Что у вас уже стоит за порогом? Так, ну что тут за порогом стоит у вас? Я говорю, что вы находитесь в раздумье по четверке мечей. Так, давайте я четверочку уточню мечей, потому что она вот такая, как бы, карта. Так, давайте вот на этих уточним, что нам хочет сказать четверка мечей здесь. О чем она вообще? Слушайте, здесь действительно человек находится в какой-то, как в закрытом помещении. Закрылась, здесь женщина закрылась ото всех. И связано все-таки здесь с любовью, с любовными отношениями. Рушится у человека стабильность. Возможно, вы с этим человеком жили под одной крышей, строили планы на что-то будущее, хотели с ним кардинальных перемен в вашей жизни, но на данный момент по четверке кубков человек находится, ну вот закрылся, да, и не знает, что делать. Тут для некоторых может пойти, что человек как бы вот даже заливает свое горе алкоголем. Но это все связано с рыцарем кубков. То есть здесь идут все равно любовные отношения. Вот как ни говоришь, как ни крути, здесь идут... Я не вижу, чтобы вы жили с этим человеком. Может быть, вы только строили планы, были влюблены, строили планы на жизнь с этим человеком под одной крышей. И узнав новость, что он, например, не только общается и встречается с вами, у вас как будто вот весь мир уходит из-под ног. И вы сейчас не знаете, рвать эти отношения полностью, рушить эти отношения или оставить все как есть. Вот человек здесь на каком-то как распутье. Закрылись ото всех, думаете очень много. Возможно, даже закрылись от этого человека. По рыцарю жезлов он хочет к вам проявиться, но для вас это пока очень тяжело. Вы не можете пока принять даже его к себе в гости. Вот это у вас за порогом стоит. Вот этот человек, он хочет к вам проявиться. И прямо вот уже по рыцарю жезлов, да, так неожиданно, спонтанно. Но вы закрылись, вы не отвечаете, возможно, на звонки, вы не хотите с ним общаться, узнав эту новость про него. И по десятке жезлов вам еще очень и очень тяжело принять эту информацию, потому что вы еще, ну вот просто не знаете, что делать, потому что вы любили. Возможно, вы глубоко этого человека любили, вы строили с ним какие-то планы на будущее. И вот так вот все рушится. По десятке жезлов не знаете, тяжело, очень тяжело. Тяжело переживаете, тяжело вам принять эту информацию. Так, что дверь открывает? Вот что уже как бы дверь открывает? Что же все-таки дверь открывает? Вы знаете, у кого-то здесь бракоразводный процесс идет. Бракоразводный процесс. Здесь люди разводятся, поэтому женщина сейчас находится в депрессии. Я говорила, что там по картам, там даже как бы женщина может быть злоупотреблять алкоголем.
заливать свое горе алкоголем. В планы это ваши не входил бракоразводный процесс. Здесь идет королева кубков. Я так думаю, что здесь, хоть кубковая, это может быть вы, но мне почему-то идет, что здесь развод из-за женщины. Вы узнаете о том, что у вашего мужчины, у вашего мужа, здесь идет король мечей, он уже идет как бы бывшим теперь уже мужем, да? Ну вот я не могу другого ничего тут сказать, потому что тут правосудие, король мечей. Это явно у людей идет бракоразводный процесс. И женщине это очень тяжело дается. То есть вы вот с этой ситуацией вы проходите полную трансформацию. В вашей жизни рушится все. И вам нужно будет начинать все сначала. И вы просто сейчас не знаете, что будет дальше, как будет у вас складываться ваша жизнь. Потому что вы женщина, вы императрица, вы любили, вы были хозяйкой, вы были заботливой женой, матерью. Вы считали, что вы значимая женщина для вашего мужа. А я так полагаю, что здесь вы узнали о беременности соперницы, женщины, которая появилась у вашего мужа. На развод, возможно, даже не вы подали, потому что вы очень глубоко этого человека любите. Возможно, на развод подал он и сообщил вам о том, что вы разводитесь, и он уходит к другой женщине. Эта женщина для него любимая женщина, женщина, которая, возможно, в будущем родит ему ребенка. Здесь идет беременная, да, королева кубков, то есть здесь он какой-то уют, комфорт с ней ощущает. Ему просто вот хорошо. Такое впечатление, что он вот как в свою стихию попал, встретив эту женщину. И вы получаете известие, которое приводит вас вот натурально в шок. Вы понимаете, что все рушится, потому что здесь, возможно, вы были партнеры, здесь все может быть, что здесь был семейный бизнес. Как таковых детей у вас я не вижу. Может быть, вы только строили планы на будущее, да, на будущую беременность. А тут вам муж сообщает, что у него уже есть женщина, которая от него беременная, которая ждет от него ребенка. И сейчас, на данный момент, дверь открывает, это ваш бракоразводный процесс. То есть здесь вот скоро будет суд из-за женщины. Мужчина уходит к женщине. Что на порог ступает? Давайте посмотрим, что на порог ступает. Так, сила, семерка кубков, влюбленные, восьмерка кубков. Здесь действительно люди расходятся. Здесь человек уходит из вашей жизни. По семерке кубков, четверка кубков, семерка кубков. В колоде, в другой колоде, которую мы уточняли, тоже была четверка кубков. Я здесь склонна уже сказать, что женщина, которая получила эту информацию, на данный момент находится, пытается заглушить свою жизнь алкоголем. Ну, тут просто по-другому не скажешь, очень много кубковых карт на эмоциях, на переживаниях, на то вы понимаете, что возврат к прошлому нет возврата к прошлому,
что здесь уже кардинально человек от вас уходит, потому что он встретил родственную душу. Вот в этой женщине он увидел родственную душу. Он в нее влюблен, она для него любимая женщина. И такая у него сила притяжения к этой женщине, вот просто вот, ну, невероятная. Женщина это, может быть, обладает еще такими, знаете, магнетическими свойствами. Есть такие женщины, которые вот просто притягивают. Она может и не красавица, но она настолько внутри, настолько в ней тепла, добра внутри, настолько она, ну вот как магнитом его тянет туда. И здесь вот на пороге стоит, на порог ступает, действительно человек уходит от вас. Уходит, оставляя, возможно, все позади. Он хочет кардинально все изменить в своей жизни, бесповоротно начать что-то новое. Потому что здесь два человека, которые понимают, что они нужны друг другу, что они любят друг друга, что у них какие-то даже общие интересы, возможно, общие взгляды на жизнь. И им настолько хорошо, что, видите, вот прям костер разгорается, да, от их прикосновения. То есть даже вот какое-то, я говорю, что здесь женщина очень такая, обладает магнетическим таким, прям воздействует на мужчину. Не то, что она его привораживает, нет, это ее внутренний мир. Это она внутри такая. И вот у него даже как бы вот огонь любви, огонь чувств разгорается только даже прикосновение. А если еще она и ждет от него ребенка, то есть он тут уходит бесповоротно. Вот то, что на порог ступает, это, ну, то есть здесь идет кардинальный развод у людей, и люди расходятся, человек уходит. Возможно, даже здесь человек оставит вам. Ну, не все, конечно, но, то есть то, что вы захотите, да, вот взять, он вам оставит. Он не будет цепляться за какие-то бытовые там, за что-то бытовое. Он понимает, что любя с этой женщиной, он построит новый мир. Поэтому какие-то материальные, я вот здесь даже пентакли-то не вижу, да, здесь материальная сторона этого мужчину, она нисколько даже не, так скажем, она для него сейчас не важна. Для него важно, что он нашел человека, которому его тянет, которая любит его, которую он любит. И сейчас, конечно, много каких-то у него, может быть, и желаний еще, ну, семейная жизнь, она совсем по-другому, да, но сейчас он это представляет, вот все это в розовых очках. Для него вот это то, что они даже как бы сейчас воссоединятся, то, что они будут вместе, то, что им не нужно будет от кого-то скрываться, а открыто, для него это уже идет вот прямо вот тепло, огонь такой в сердце любви разгорается к этой женщине, и он однозначно уйдет. Здесь женщина, может быть, и не хочет еще пока, да, но здесь нет смысла даже цепляться. Человек здесь решил. Вот здесь как бы не показывает вот один король мечей, но он уже как бы бывшим тогда идет. Здесь все будет решено по суду. Здесь уже не вы будете распоряжаться. Возможно, человек предоставит какие-то документы, что, например, у вас нет детей, а здесь у него будет ребенок. И то есть суд здесь, конечно, как бы решит в пользу его. Хотите вы это, не хотите. Но женщина здесь начинает топить свое горе в алкоголе, в стакане с алкоголем. Это не есть хорошо. Вы же императрица, вспомните, что вы красивая, вы достойная счастья, вы умеете любить.
И у вас еще все может быть впереди. У вас еще, возможно, будет, невозможно, а будет, если вы возьмете себя в руки и не будете падать духом. Ну, что случилось, то случилось. Жизнь у нас такая многогранная. Поэтому, ну, вот так. Ну, давайте-ка еще я вот так вот совет, наверное, возьмем, да? Ленорман. У меня тут еще по другой карта Ленорман. Давайте все-таки совет вот для этой женщины, которая остается одна, которую предали, которую, так скажем, вот разрушили на сегодня ее мир. Давайте спросим у Ленорман совета. Что же нам посоветуют? Ленорман. Не нам, а девушке этой. Всадник. Двигайтесь вперед, не стойте на месте. Всадник говорит, что все в жизни приходящее и уходящее. Никакая боль, никакие утраты, никакие переломы жизни, разводы – это еще не конец вашей жизни. Всадник – это то, что быстротечно. Это вам сейчас кажется, что жизнь ваша потеряла смысл по четверке кубков. А карты вам говорят нет. Вам наоборот открываются горизонты. И все в этой жизни подвижно. В дальнейшем вы тоже встретите человека. Эти перемены кардинальные вам нужно было пережить. Они должны были произойти в этой жизни. Да, может быть, вас обманывали. Вы считаете, что обманом, хитростью этот мужчина как бы вот долго не говорил он об этом, да, встречался, например, с другой женщиной и дождался до того, пока она как бы вот забеременеет. Долго не говорил, но вот эти перемены кардинальные, они из вашей жизни уберут вот эту хитрость, обман, который есть. И, ну, все будет у вас хорошо. Букет – это карта, и будут у вас встречи, и будут у вас знакомства, и будут у вас свидания, и будете вы получать подарки. Но вот эту трансформацию, которая сейчас идет в вашей жизни или придет в скором времени, но здесь человек, даже если вот сейчас это все еще стучит в вашу дверь, да, и еще конкретно, человек все равно предчувствует какие-то кардинальные перемены в своей жизни. Поэтому карты говорят, не надо ни на чем зацикливаться. По всаднику это все быстротечно, все проходит, все уходит. Перемены эти должны произойти были, да, болезненные, но они должны были убрать из вашей жизни вот этот обман. Вы не могли жить постоянно, чувствуя, что вас обманывают, что вам чего-то не договаривают, что вам хитрят. Будет радость у вас. По букету это карта букет это радость, это подарки, это какое-то, ну, вот засветит жизнь ваша засветит разными красками. Вы потом, вот когда все это пройдет, переживете, вы поймете, что вот эта трансформация, вот эта потеря вот этого лживого человека вам дана только на благо. Вы получаете благо. Давайте посмотрим еще. А что же эту женщину, которая вот остается, которую обманывали, будет у нее в будущем? Любовь, счастье, может быть, семья. Конечно, у вас будет семейное счастье, вы будете счастливой женщиной. Перемены эти вам во благо, потому что вы жили во лжи, в обмане. Поэтому не переживайте, не цепляйтесь за прошлое, дайте прошлому уйти. Пройдите эту трансформацию, она вам нужна для себя, для самой. Даже понять то, что вы
Вы самая хорошая, вы самая прекрасная, вы замечательная, вы достойны любви и счастья, и вы это счастье встретите. Вот такой получился у нас расклад. Я благодарю всех за внимание. Прошу ставить лайки, дизлайки. Подписывайтесь на мой канал. Пишите мне комментарии. А я с вами прощаюсь. До скорых встреч. Пока-пока.